Друзья, если вы не можете приехать к нам в Петербург, мы сами к вам приедем. Вам останется только всего лишь дойти до этого места, где мы будем играть. И все, и мы вас порадуем. Да. И кто, из тех людей, кто нас слышал очень давно и, может быть, вырос на наших пластинках старых, и вы все это снова услышите. Надеюсь, что будет приятно. Поностальгируйте тоже вместе с нами. Сердце тихо плачет, лопнут дождь и петли. Что же это значит, если сердце плачет? Подая на крыше, плачет белки дождик, плачет тишина.